Итак, снимаю раздатку с коробкой. Предварительная причина — свист выжимного подшипника или подшипников внутри коленвала. Но поскольку я вот новый ставил, все-то не додумался сразу порамаслить их. Как говорится, начинаешь думать уже потом, когда все уже собрал. Вот, на нервы действует уже 1,5 года. Так что я сейчас эту всю коробку с раздаткой отодвигаю. Вес у нее значительный, ну, не меньше 70 килограмм. Вот. Сделал такое приспособление, чтобы в одного можно было оттягивать. Такие вот мебельные колесики привинтил. Обычные вот такие доски, из досок сделал коробочку. И поскольку у меня здесь вот не дозалило, времени не было поднять. Это была у меня раньше столяркой. Я в одно целое сделал там у меня. Вот. Просто бросил сюда березу. Ну, тонкомер растет на полях. Полно. Вот. Поскольку роста не хватало, использовал табуретку, подложил еще доски, бруски. Ну вот уровень поднял, а там вот двигатель я просто припер, чтобы он не спал. Поскольку я раздатку сейчас откручу с верхних креплений, которые к раме привинчены, и откручу от колокола. Затем я посмотрю, может и дальше буду отворачивать. Там уже. Итак, разбираю машину. Я вытащил коробку с раздаткой, затем что дальше поразбирал. Вот вытаскивал вот такой вот выжимной. Я этот покупал. Короче, я на нем не поездил года, как он засвистел. Весь болтается для начала. Внутренность, внешние обоймы вот даже, наверное, видно. Еще и свистит. Ну и я уже решил докопаться до подшипника, который сидит в коленвалу. Скорее всего, он тоже переклинивает. Но поскольку я уже не мог его вытащить, он проржавел, по-моему, даже всякими самодельными этими съемниками. Пришлось сделать вот такое вот приспособление. Нашел вот трактора клапан валялся ненужный. Вот. И приварился этот подшипник к обойме. 2 усика припаял. И вот такими вот несложными движениями я его и выдернул оттуда. Так, благо у меня есть запасной подшипник. Я его уже все подготовил, промаслил. Выжимной же я поставлю, который стоял. А не вот такой вот хламье. Обратно ставить уже явно я не буду. Весь болтается. То, что я снял, оно намного было лучше. И, в общем-то, я умудрился разобрать вот эту вот из внешней обоймы крышку я выдернул у первого, который я снимал. И, промыв, я его просолидировал. Ну, у меня этот литол был синий. Так что, ну, в общем-то, что я сейчас планирую сделать? Так, свет надо включить. Сейчас сделаем свет. Так, посмотрим. Вот, в общем-то, коробка у меня все на вот этих роликах. Я вытащил ее. Оттуда я снял колокол. Там все проржавело. Так, в общем, я планирую туда все вот внутрь коленвала до самых подшипников набить литолом. Пусть будет лучше кататься в масле, чем будет кататься в ржавчине. Вот. И вчера вечером думал, пришел к такому мнению, что лучше на трамбой, там отверстие есть. На трамбой то литола, пускай не ржавеет и не свистит больше на нервах, чтобы не действовало. А бывает свистит, да переклинивает, да потом вот кончик вот, коробки дает о себе знать. Если, видимо, предыдущих владельцы гоняли вот так вот на убитых подшипниках, и там вот определенные следы подшипника осталось. Видимо, его перехрустывало. И уже по оси каталось. Так, чтобы такого у меня не произошло, над трамбой этого под самый подшипник. То у меня ведро есть.
Так что, собственно, приступаю к сборке машины.